Всем привет, друзья! Покажу вам интересный станок для растяжения шапок. Раньше такие станки можно было встретить в ателье для пошива шапок, и широко они применялись в советской армии. Может, и сейчас они там есть, не знаю. А в нынешнее время часто встречаются на пунктах приема металлолома. Я его очистил, вымыл водой, подсоединил кабель. Есть что растянуть. Новенькая шапка хорошо пойдет, но немножко маловато, если честно. В морозы хочется ее глубже. Устроен он просто. Вот голова. Имеет вращение. Сделана из алюминия и на 4 части разрезана. И вот этим рычагом, правда, уже стерлись размеры шапок. Надо было прикрепить, конечно, но я уже прикреплять не стал к столу. Надо тянуть на себя, а здесь такая трещотка. Вот. До нужного размера. Оставить в таком положении, ну я раскрою полностью, вот какой механизм. Раскрытие. Механизм раскрытия. А внутри еще есть электрическая спираль. Оказалась рабочей. Я проверял. Пробуем. Для того, чтобы растянуть шапку, с внутренней стороны и со стороны ткани надо обильно смочить водой. Не нашел я хорошей пырскалки, ну, такая есть. Да, придется все делать снутри. С одной стороны хорошо синтетика, дождь и снег не будет намокать шапка при дожде и снегу. А с другой стороны, при растяжении это плохо. Сделаем только с внутренней стороны. С внутренней стороны ХБ впитывается хорошо, поэтому будем пропитывать. Шапка пропитана водой, надеваем. Здесь надо угадать, так как цифры все стерты. Ну, хоть что не закреплено, но уже чувствуется, тянется. Перетянуть тоже не хочется. Будет висеть на носу. Да, надо было бы закрепить ее. Придется положить. Вот так. Ого, усилие. Ну, наверное, хватит. Натянулась очень крепко. И включаем розетку. Учитель. Шапка уже высохла, можно снять и примерять. Ну, вроде нормально, наушница сама не падает. Но и не тесная. В принципе, можно даже и уши спрятать. Хороший станок, мне понравился. До свидания.